Загибай палец, если речь идет о тебе, если у тебя есть подруга, если ты гуляла с крашем, если твоя любимая обувь кроссовки, если ты любишь клубнику, если у тебя есть хоть одно платье, если у тебя есть любимая песня, если твой любимый цвет белый, если ты слышишь музыку в этом видео, если твой знак зодиака рак, если у тебя есть аккаунт в ТикТок, если ты досмотрела это видео до конца.